Всем привет, добро пожаловать на мой канал. Сегодня такой болтологический видеоролик. Хотела бы с вами поговорить о моей покупке с Джума, а именно о швейной машинке. Меня дико удивил Джум тем, что, во-первых, я ее покупала не просто так, без отзывов и тому подобное. Я ее покупала с отзывами, посмотрела предварительно, у всех были положительные отзывы. Что в итоге получилось? Ко мне машинка приехала, вы сами видели, в каком состоянии она приехала. Все целое, кроме коробки. Думаю, ну ладно. Я решила ее протестировала, и у меня получается, что где игла должна прошить, получается, она входит в ткань и нитку рвет. И получается, что машинка как бы не шьет. Хотя она в рабочем состоянии, все там включается, и педаль работает, и все это работает. Я полезла на сайт Джум, думаю, открыть спор хотя бы, чтобы частично вернули деньги, потраченные мной на эту машинку. В итоге я вот этого значка я не вижу, что открыть спор можно. Внизу, в самом низу, когда листаешь эту страничку, там написано «Возврат». Я нажала туда, типа чат с поддержкой. Ладно, мне пишут, для того, чтобы вернуть какую-либо сумму денег, предоставьте нам, пожалуйста, доказательства того, что действительно аппарат неисправен. Хорошо. Я делаю им видео, предварительно я еще испытывала ее на протяжении практически месяца, наверное. В итоге я 31 июля высылаю им видеоотчет, где подробно им все объяснила. Видео я обязательно вставлю, как это все происходило. Просили видео, чтобы было непрерывное. Ладно, я им все предоставила. У меня видео получилось на 6 лишних минут. 1 августа я пишу им, спрашиваю, когда мне ждать ответа. Мне приходит ответ. Для того, чтобы вам вернуть полную стоимость, вы, пожалуйста, разбейте данную машинку молотком. Вопрос, зачем это делать, если она и так не шьет? Я вообще не понимаю сейчас вот этот момент, Джум. Вот что с этим делать? Я, честно говоря, в шоке. Такое ощущение, как будто специально высылают многим так, уже заранее зная о том, что аппарат сломан. Если я даже разобью это молотком, где вероятность того, что мне вернут деньги? Блин, это вообще ужас такой. Доказательства я им предоставила, что машинка не шьет, и рвет нить. Вроде стоила она не так дорого, я заплатила за нее 1570, кажется, рублей. Но дело даже не в этом. Просто для того, чтобы вернуть деньги, просят еще взять ее и разбить. Вот что за бред? Нет, чтобы написать там, попробуйте сделать что-то с машинкой, может там что-то сделали не так или еще что-то. Нет, сразу типа избавляйтесь. При всем при этом на сегодня уже 2 августа. Мне присылают ответ 2 августа, пишут о том, что как гарантийный срок для возврата денежных средств осуществляется заканчивается 1 августа. Где логика? Как вообще люди думают? Или это не люди? Не знаю, там каждый раз новые имена. То есть вот последний раз мне Семен писал какой-то. Я в шоке. Люди, если я, кстати,
сделаю оговорку, я впервые решила заказать какую-либо аппаратуру через китайский сайт. Если вы что-то хотите приобрести, лучше не приобретайте ничего через китайский сайт, потому что можете оказаться в такой же истории, как и я. Посмотрим, конечно, вернут какую-либо сумму денег или не вернут. Ну, если вернут, конечно, будет замечательно, потому что аппарат не работает. Или посоветовали бы, ну, не знаю, написали бы, данная машинка имеет место быть к тому, чтобы ее отнести в ремонт. И я не знаю. Мало того, что прислали, да, вроде как минимальный комплект есть, там несколько шпулек, нитки, запасная игла, нитка-вдеватель и все, кажется. Игла сломалась практически сразу. При всем при этом мне машинка пришла с тканью, на которой уже была как прошивка. Ну, то есть прошито было. То есть прошили сначала на нормальной машинке, ткань оставили, мол, все работает. Напишите, пожалуйста, отзыв о том, что все в действительности работает. Да проще тогда уже соврать и сказать о том, написать, вернее, продавцу о том, что мне товар вообще не пришел, тогда я 100% была бы уверена о том, что товар у меня есть, я его смогла бы отнести в мастерскую. Сейчас мастерскую надо только найти. Но при всем при этом знаю о том, что у меня уже есть деньги на руках. То есть сейчас, получается, с их стороны достаточно некрасиво. Еще просят покупателей поступать красиво в плане того, чтобы быть честными с ними. Ну, как-то нелогично получается. В общем, будьте бдительны. Я не знаю, конечно, как еще заказывать какие-либо продукты вот такие. Просто накипело. Пожалуй, закончу на этом. Будем ждать еще каких-либо результатов. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, не забывайте нажимать на колокольчик. Для того, чтобы не пропускать мои следующие видео. Всем хорошего настроения. Пока-пока.